Бах! Ёб вашу мать, блядь! Ну и кретин же ты! Я въебу нахуй, блин, да выебываешься, блядь. Давай рискни своими последними зубами, блядь, урод ебаный! Смотри в зеркала, сука, снесу их нахуй тебе! Пошел ты нахуй, блядь. Остановись, если ты крутой такой, блядь. Остановись. Ну что ты, Чё? ебанутый что ли? Ну что ты делал-то, блядь? В смысле, что я делал? Что ты делал? У меня Я регистратор несусь. записан, блядь. Да? Да. Все, что? Давай. Хорошо, отлично записан он. Ну. Записан, что ты ебанутый. Да ты сам ебанутый. Я блядь. еду по левой полосе. И чё? Ты включаешь поворотник и резко перестраиваешься, Да. но ты кретин, У меня нет. все записано на регистраторе. Ну давай посмотри, что там записано. А что посмотри? Ну давай, вызываем ГАИ теперь. Ебанутый. Шаг нахуй. Ебать в рот! Ты чё, ебаная, блядь? Немычи, давай качи. Значит, кому мешая, он не трамвай объедет. Кому не видно, тут царь сидит на обеде. Вон еще куча места для езды на тротуаре. Давай вали отсюда, чай стынет в самоваре. Что за порядок на дороге? Стоп, ха! Теперь я не один, нас много. Стоп, ха! Что за порядок на дороге? Стоп, ха! Видимо, всем наплевать, но только не нам. Что за порядок на дороге? Стоп, ха! Теперь я не один, нас много. Стоп, ха! Что за порядок на дороге? Стоп, ха! Видимо, всем наплевать, но только не нам. Чтобы мой Мерс отсюда двигать, ты кто такой? Хорош ломать комедию, домой топ-топ ногой. Я сейчас достану ствол, вы будете все под прицелом. Так что не шути со мной, пока вы все целы. Неважно, кто ты и на чем ты, хоть будь качком. Машинку надо бы прибрать, дать любым путем. Паркуюсь где хочу, хочу и как хочу. Тебе бы не учу, давно пора ходить к врачу. Я не шучу, сейчас всех тут подавлю, как тараканов. Стать лейками тут, видишь, не собралось хулиганов. И чешут мне, что я тут нарушитель ПДД. Прямо мешаю всем вокруг жить и т.д. Как ни крути, я буду прав, хоть вызывай наряд. Пора убрать проезжей части.
Ну, блядь! Сука! Машину. Без вопросов, без всяких. И будешь ехать. Ой, Мать его. Что случилось? Как это? Кто его подсек? я не видела, я смотрел не туда. Я тоже. Зараза. Как это? Опа! Брат, туда. Это нормально. Капец. Пиздец, блядь, ёбаный, вы чё нахуй, а? Долбоёб что ли, блядь? Пиздец, а? Ай-яй-яй-яй. Ну я ж казала тобі, я їде.